Всем привет! Сегодня приготовим очень вкусное блюдо, необыкновенно вкусную куриную запеканку. Итак, берем две половинки куриного филе и стараемся его нарезать на вот такие вот небольшие тоненькие слайсы. Ну и вот посмотрите, примерно вот как-то так у вас должно будет все получиться. Таким вот способом нарезаем полностью все две половинки куриного филе. Полностью все нарезанное мясо нужно будет посолить и поперчить. Соль и перец добавляйте по своему вкусу. Затем все нарезанное куриное мясо вот так вот хорошо перемешиваем. Таким образом соль и перец очень хорошо распределится по всему мясу. И отставляем его в сторонку, пускай оно немножко промаринуется. Затем мы берем половинку небольшой луковицы, и ее нужно будет постараться нарезать полукольцами. Берем форму подходящих размеров. У меня сегодня в диаметре 17 сантиметров стеклянная. На дно формы отправляем нарезанный полукольцами лук. Я его разделяю на вот такие вот полоски, для того, чтобы очень хорошо заполнить дно формы. Наверх на лук равномерным слоем стараемся разложить ровно половину нарезанного куриного мяса. В любую пиалку, либо же тарелку отправляем 2 столовые ложки майонеза. К майонезу добавляем 2 чайные ложки горчицы в зернах. И, конечно же, нужно будет пропустить через чеснокодавку 3-4 зубчика чеснока. Затем все, что есть в пиалке, очень хорошо перемешиваем. И вот такая вот очень вкусная заливка у нас будет готова. Смотрите, если вы не любите добавлять майонез, его можно смело заменить на сметану. Полностью всю заливку, что у вас получилось, отправляем наверх на мясо и распределяем ее равномерным слоем. На следующий слой мы раскладываем полностью все мясо, которое у вас осталось в тарелке. Постарайтесь сделать ровный равномерный слой. Далее нам понадобятся помидоры и консервированная кукуруза. Кукурузу распределяем равномерным слоем поверху по мясу, примерно полбанки, чуть больше, нежели полбанки. Но смотрите, если вы не любите кукурузу, не нужно писать об этом в комментариях, просто ее не добавляйте. Помидоры нарезаем на полукольца и равномерным слоем распределяем наверх на кукурузу. После этого форму отправляем в разогретую духовку до 200 градусов ровно на 30 минут. Примерно 100 грамм твердого сыра, любого, который вам больше всего нравится, натираем на крупной терке. У меня сегодня сыр моцарелла. Через 30 минут достаем наше блюдо из духовки и верхушку засыпаем полностью всем натертым твердым сыром. Затем отправляем обратно все в духовку еще на 15 минут. Ну а по итогу мы получаем вот такое вот необычное, аппетитное и очень-очень вкусное блюдо. Берем нож, нарезаем нашу запеканку на порционные кусочки, и получается, как будто бы мы нарезаем торт. Подавать такое блюдо можно как отдельное, так и с любым гарниром. Более вкусно мне понравилось это блюдо вместе со спагетти. Но самое вкусное и необычное здесь получилась вот эта вот подливка. Смотрите, как ее много. Ну что ж, друзья, если вам понравилось, обязательно поставьте лайк, поделитесь роликом с друзьями. Также посмотрите еще один очень вкусный рецепт. Ну а мы с вами встретимся, как всегда, в новых видео на канале Аппетитная кухня. Всем пока!